Дорогие братья и сестры, милостью Господа, мы находимся в Молдове, в городе Каушаны, благочины этого прекрасного района. Сейчас по благословению митрополита Владимира Тишиневского и все Молдовы, по просьбе митрополита Гафангела для Одесской епархии передается благодатный огонь, который привезен с града Иерусалима. Мы сейчас принимаем этот эту святыню и везем для Одесской епархии, чтобы передать во все храмы, чтобы с огромной радостью помолиться о мире и согласии в нашей многострадальной стране. Христос воскресе из мертвых, смерти в смерть поправ.

ту відданість, яку вы дали для нас, и мы вырушаем до своей країни. Еще раз спасибо. До помощи, Господь.